Хакасию недаром называют югом Сибири. Здесь, по отношению к другой территории нашей необъятной Сибири, больше всего солнечных дней. А самое уникальное то, что здесь удивительно сменяющийся постоянно ландшафт. То предгорье, сопки, то степи, то лесостепи, а вглубь, вот мы находимся неподалеку от села Чебаки, вглубь туда уходит уже тайга. Удивительный край, край полный тайн и загадок и необычайно красивой природы.